Ранним утром в середине антарктического лета, когда солнце висело над горизонтом почти непрерывно, научная станция имени Лэнгфорда получила странный сигнал от группы геофизиков, работающих в сотнях миль от основного лагеря. Они бурили лед по заранее заданной траектории. Задача была простая — собрать слоистые образцы ледяной корки для изучения климатических изменений. Однако один из сейсмических датчиков, опущенных на глубину почти 2 миль, неожиданно зафиксировал отраженный импульс, который не соответствовал ни одной известной структуре земной породы. Контур объекта подо льдом был слишком правильным. Он имел почти симметричную форму, которая больше напоминала очертания мегалитического сооружения, чем природное образование. Визуализация показала шестиугольную структуру с ровными краями, длиной около 80 ярдов. Это сразу исключало возможность ледяной трещины или скального разлома. Ученые занесли координаты в базу данных и почти сразу получили автоматический запрос с внешнего сервера, якобы рутинную проверку на предмет геологических аномалий. Однако по закрытым каналам поступила и вторая директива — прекратить бурение и свернуть секторную разведку. Подобные приказы не были редкостью в таких изолированных экспедициях, но в этот раз все происходило слишком быстро. Команда Лэнгфорда не отправляла ни отчетов, ни протоколов. Кто-то уже знал, что именно они нашли. И все же, несмотря на официальное распоряжение, трое членов команды — доктор Энтони Ривз, геофизик Мария Сандерсон и инженер-механик Реймонд Чо — решили вернуться к месту сигнала. Они установили автономный бур и начали запись телеметрических данных в обход главного сервера. Когда пробойник достиг нужной глубины, Ривз первым заметил изменения в консистенции керна. Порода резко стала плотнее, темнее и более магнитной. В этот момент Мария заметила, что цифровая карта показывает дополнительный контур, будто рядом с основным объектом находилось еще нечто меньшего размера, но идеально круглой формы. Это уже не было случайностью. Под антарктическим льдом кто-то или что-то оставило след. И этот след явно не был делом рук природы. В то утро ни один из них не подозревал, что это открытие станет началом самого пугающего археологического исследования последних десятилетий. Хотя первые ответы они получат совсем скоро, один факт уже ставил все под сомнение. Объект на 2 слоя льда моложе, чем следовало бы. Кто-то оказался здесь недавно. А вот каким образом эти слои могли оказаться нарушены в столь удаленной и стабильной зоне, станет следующим ошеломляющим открытием. Пока бур продолжал погружаться в глубину, команда на временной станции установила полевой ретранслятор для передачи данных. Однако уже через несколько минут после начала передачи их сервер зафиксировал несанкционированный исходящий трафик. Файл, содержащий образ сейсмической карты и частотные спектры объекта, автоматически был скопирован на защищенный узел в Вирджинии, сервер, принадлежащий Национальному агентству структурных аномалий, чье существование официально не подтверждено. Спустя 37 минут пришел ответ. Официальная директива — остановить бурение, закрыть временный лагерь и эвакуироваться в течение суток. Дополнительно. Запрет на передачу любых материалов третьим сторонам под угрозой уголовного преследования. Приложено цифровое требование о подписании соглашения о неразглашении. Стандартная процедура при контакте с потенциально опасными или неопознанными объектами. Но что вызывало тревогу, директива пришла напрямую, в обход Антарктического координационного центра. Доктор Ривз принял решение скрыть часть полученной информации. Вместе с Сандерсон и Чо они отключили основной канал и перешли на резервную сеть, не связанную с глобальной системой учета. Они знали, что нарушают протокол, но интуитивно чувствовали, если не продолжат сейчас, доступ к объекту будет утерян навсегда. В ту же ночь началось странное. Все приборы, оставленные на поверхности, фиксировали фоновое электромагнитное излучение, которого не было днем. Сигнал был прерывистым, но устойчивым. Пульс длиной в 1 секунду с периодом ровно в 9 секунд. Более того, частота совпадала с диапазоном, на котором работает военная спутниковая связь времен Холодной войны. Ни один из участников не произнес это вслух, но мысль была у всех. Объект излучает. И он будто передает что-то. Но кому? И тогда Чо впервые выдвинул гипотезу. Возможно, их присутствие активировало некий скрытый механизм. Объект не просто находился в состоянии покоя. Он ждал, и кто-то или что-то должно было его найти. Но чтобы понять, насколько глубоко уходит эта тайна, им предстояло нарушить еще более жесткий протокол. На рассвете команда собрала минимум снаряжения и ушла в зону сканирования. Им пришлось идти почти 3 мили по морозному плато, чтобы добраться до места бурения, скрытого от основной базы. Там, в окружении пустоты и ледяного безмолвия, они установили автономный буровой комплекс, скрыв его под камуфляжным шатром. Работа шла быстро. Реймонд Чо модифицировал бур так, чтобы избежать шумового следа. За 8 часов они достигли уровня объекта. Последние 2 метра льда команда удаляла вручную, блок за блоком. И когда плита толщиной с ладонь наконец сдвинулась, под ней открылось то, ради чего все начиналось. Поверхность была идеальной. Гладкий, словно отполированный базальт темно-серого цвета.
Ни одного дефекта. Мария провела рукой по поверхности, лед тут же начал таять под ее ладонью, как будто материал отдавал тепло. Но термометр показывал минус 21 по Фаренгейту, они начали видеозапись. На поверхности обнаружились углубления, образующие структуру, напоминающую резьбу. Но под разными углами линии исчезали, словно гравировка была не физической, а оптической. В этот момент Ривз осознал, они не нашли объект. Объект — это вход. Он представляет собой дверь, пломбу или внешнюю оболочку чего-то гораздо большего. Но пробить ее не удалось. Ни алмазная коронка, ни лазерный зонд не дали результата. Материал был прочнее любого сплава, известного команде. Однако по измерениям давления под пластиной стало ясно. Под ней полость. Они стояли над полым пространством, изолированным от мира на десятки тысяч лет. Но один сигнал изменил все. Их рация неожиданно приняла короткое радиосообщение, которое, по словам Марии, звучало как короткий щелчок и голос, но не на английском. Связь тут же оборвалась. Они были не одни. Вернувшись на лагерь, команда загрузила данные в автономную систему 3D-реконструкции. Картина оказалась невероятной. Прямоугольная платформа, по форме напоминающая крышку саркофага, лежала на вершине вертикальной шахты, уходящей почти на 100 ярдов вниз. Внутри шахты, по данным сканирования, находилось еще 3 отдельных уровня, каждый из которых излучал слабое тепло. Эти данные противоречили законам геофизики. Температура на такой глубине должна была быть значительно ниже, а тепло могло бы поступать только от геотермального источника. Но вулканической активности в этом регионе не фиксировалось. Еще одно открытие. Вокруг шахты в толще льда расположились точечные включения неизвестного состава. Они светились на приборах как металлические, но не имели магнитных свойств. Часть из них образовывала структуру, визуально напоминающую спираль, словно кто-то специально разместил элементы в определенном порядке. Команда поняла, что это не захоронение и не остатки древней базы. Перед ними что-то иное. Возможно, механизм. Или платформа, предназначенная для хранения чего? Ривз попытался объяснить увиденное как следствие древней техногенной активности. Но чем больше они анализировали, тем меньше совпадений было с любыми известными технологиями прошлого. Ни одна цивилизация не могла создать такое, особенно подо льдом Антарктиды. Ни одно научное объяснение не срабатывало. Каждый шаг только умножал вопросы. Но на следующее утро Мария увидела, как один из ледяных блоков, которые они извлекли и оставили на морозе, полностью испарился, не оставив воды. И в том месте, где он лежал, остался темный след. След, напоминающий контур человеческой руки. Распечатав последние кадры с камеры, установленные в шахте, они заметили движение. Очень медленное, почти незаметное изменение освещения в нижней части ямы. Сначала решили, что это ошибка экспозиции. Но спустя 2 часа участок объекта начал светиться тусклым синим свечением. В тот же вечер Реймонд опустился по страховочному тросу внутрь. На глубине примерно 30 ярдов он добрался до первой платформы и обнаружил нечто, что позже назовут артефактом Альфа. Он был небольшим, размером примерно с ящик для инструментов, идеально ровный, без швов, изготовлен из неизвестного металла с зеркальной поверхностью. Реймонд попытался дотронуться до него, но в тот момент его налобный фонарь погас, а камера зафиксировала скачок фонового излучения. Поднявшись на поверхность, он жаловался на звон в ушах и легкое головокружение. Медицинский осмотр не выявил аномалий. Но рядом с ним приборы перестали работать корректно. Артефакт не излучал ничего, но и не взаимодействовал с окружением так, как должен. Он не отражал сигналов ультразвука, не поддавался рентгеновскому анализу. Более того, даже при помещении в минусовую среду он оставался чуть теплым на ощупь. Это была не просто находка, это было нечто, нарушающее фундаментальные представления о материи и энергии. Но стоило им начать эксперимент с акустическим резонансом, как с ближайшей станции связи поступил сигнал. Закрытый канал. Пароль-то протокол «Тень». Что это означает? Ведь они поймут только после исчезновения одного из них. После получения сигнала с кодовой меткой «Протокол Тень» началась череда необъяснимых событий. Сперва исчезновение связи со станцией Гринмарш, расположенной в 90 милях восточнее. Потом отключение автономных дронов, задействованных в мониторинг гироскопа. Все их аккумуляторы сели одновременно, хотя заряда хватало как минимум на еще 2 дня работы. На следующий день, ближе к вечеру, пропал человек. Инженер Реймонд Чо не вышел на связь. Его спальник остался нетронутым, рация лежала в отключенном состоянии, дневник был открыт на записи от прошлого вечера. Они не просто слушают, они нас проверяют. Поиски не дали результатов. Ни следов, ни признаков борьбы, ни малейшего намека на то, куда он мог пойти. Буря, налетевшая спустя пару часов, стерла все потенциальные следы. Но самое тревожное заключалось в том, что его биометрический жетон, небольшой автономный маячок, встроенный под кожу, был деактивирован вручную. Это невозможно было сделать без хирургического вмешательства или без специализированного оборудования. Мария была в панике. Энтони молчал. Он сидел перед артефактом и записывал изменения в поведении прибора, отслеживающего электростатику.
В радиусе 5 ярдов от объекта приборы начинали искажать показания, как будто артефакт влиял на само восприятие реальности. В этот момент они оба осознали. С момента контакта с объектом команда больше не контролирует ситуацию. Кто-то масс или нечто наблюдает за ними и действует строго в ответ на их действия. Но все окончательно вышло из-под контроля, когда на поверхности начали проявляться символы. На 4-й день после активации объекта на его поверхности появились линии, едва различимые невооруженным глазом. Они напоминали гравировку, но проявлялись только при определенном угле освещения. Казалось, будто поверхность оживает, когда на нее попадает свет под правильным наклоном. Сначала символы были хаотичными, но затем начали повторяться. Мария зафиксировала 9 уникальных знаков. Они не совпадали ни с одной из известных письменностей, ни шумерской клинописью, ни древнегреческими рунами, ни майя. Однако один из символов напоминал логотип, зафиксированный на обломках метеорита Тунгусский эхо, хранящегося в архивах шведского университета Упсалы. Подключив криптографа из Национального центра анализа, Ривз передал изображение с камеры. Ответ пришел спустя 15 часов. Это не язык, это цикл. Специалист пояснил, что структура расположения символов напоминает не текст, а алгоритм. Каждый символ повторяется с определенной периодичностью, и вместе они формируют последовательность, возможно, инструкцию. Тогда команда сделала первое допущение. Объект не артефакт, это прибор. А может быть, хранилище чего-то, что нужно активировать. Но чтобы понять это, нужно было больше данных. И тут произошло нечто, чего они не могли предсказать. Один из символов на артефакте начал пульсировать, словно реагируя на присутствие человека. Ривз, глядя на экран, выдохнул только одно. Он отвечает. Спустя 2 дня после появления символов температура объекта начала расти. Медленно, но стабильно, примерно на 0,1 градуса по Фаренгейту в час. Это невозможно в условиях антарктического мороза. Ни один материал не может самостоятельно генерировать тепло на такой глубине без внешнего источника энергии. Энтони инициировал серию тестов, но результат шокировал всех. Внутри металлической оболочки возникало слабое излучение, близкое по спектру к инфракрасному. Оно не выходило за пределы артефакта, но явно регистрировалось в спектроскопе. При этом термограф показывал, что температура снаружи оставалась прежней. Значит, внутренние процессы начались, независимо от внешних условий. На поверхности артефакта появились крошечные точки, едва заметные глазу, но четко различимые в ультрафиолетовом диапазоне. Они не мигали и не изменяли положение, но излучали очень слабые пульсации. Мария сравнила их с кодом Морзе. Возможно, это форма связи. Что запускало эти процессы, неизвестно. Единственное логичное объяснение – контакт с человеком или резонанс с окружающим электромагнитным фоном. Но пока они строили гипотезы, льды вокруг начали таять. Не стремительно, но уверенно. Вокруг раскопа появилась прослойка воды толщиной около дюйма. Это при температуре минус 22 по Фаренгейту. Казалось, артефакт меняет саму среду. И, возможно, это еще не предел. На следующее утро один из исследователей, техник Крис Торо, обнаружил, что часть ледяного коржа, расположенного над вторичной камерой под основным артефактом, исчез. Он не растаял, не раскрошился, он будто испарился. Данные с камер наблюдения ничего не показали, записи за ночь были стерты. Но лог-файлы подтвердили, что камеры были активны и никто не подходил к ним. Это означало только одно – файлы удалили дистанционно. Кто-то следит за экспедицией изнутри системы. Они спустились внутрь. Под слоем льда, в нише, которую ранее не могли просканировать, обнаружилась вторая структура. Меньше по размеру, округлой формы, она была гладкой, как стекло, но при прикосновении рука ощущала легкую вибрацию. Внутри объекта, при визуальном осмотре через фильтр, просматривалась структура, похожая на ядро. Оно вращалось, медленно, как гироскоп, и светилось едва уловимым синим светом. Они принесли этот объект в лагерь, охлаждали его, изучали, фиксировали каждый параметр. Но стоило произнести рядом с ним фразу вслух «вторичный контакт», как датчики зафиксировали отклик, микроволновый импульс в узком спектре. Эти данные не могли быть случайностью. Объект реагировал на голос. Он слушал. Решив продолжить эксперимент, Энтони использовал направленный лазерный луч, спектр с минимальной частотой, чтобы не повредить структуру. В тот момент, когда луч коснулся поверхности меньшего артефакта, система связи вышла из строя. На экранах появилось кратковременное сообщение. Бессмысленный набор символов, не похожий ни на один из алфавитов. Мария, глядя на монитор, в панике крикнула: «Он передал!» И это было правдой. Одновременно с этим всплеском 2 независимых радиотелескопа в Австралии и Чили зафиксировали идентичный сигнал, совпадающий по временной метке до миллисекунды. Больше сомнений не было, артефакт не просто слушал, он откликался, он передавал данные. И теперь сигнал ушел куда-то. Их находка была не только неизвестной, она была активной. Оставалось понять, кто или что его получатель.
После передачи сигнала обстановка в лагере резко изменилась. Сначала все казалось обычным. Измерительные приборы работали штатно, температура стабилизировалась. Но на следующее утро доктор Энтони Ривз заметил, что техник Крис Тора не выходит из своей палатки. Когда Мария зашла внутрь, она увидела, как он сидел на полу с пустым взглядом, беспрерывно чертя символы на стенке тетради. Все 9 знаков, найденные ранее на поверхности объекта, были выведены снова и снова. Он не замечал ее присутствия, только повторял шепотом одну и ту же фразу. Он внутри, он внизу, он всегда был. Ривз настоял на полной изоляции Криса. Они перевели его в защитный модуль и начали вести наблюдение. Однако тревожило другое. Когда просматривали его записи за последние сутки, оказалось, что он в журнале указал появление второй капсулы за 22 часа до того, как она была обнаружена. Включая точное расположение. Это не могло быть совпадением. Или он знал больше, чем говорил, или информация поступала ему иным способом. Мария выдвинула гипотезу. Артефакт мог воздействовать не только на технику, но и на когнитивные процессы человека. Возможно, объект посылает сигналы, которые воспринимаются неосознанно, через сны, образы или даже галлюцинации. Тем временем Крис начал говорить на незнакомом языке. Его речь записали, расшифровали, но не смогли сопоставить ни с одним из известных наречий. Лингвист, привлеченный по закрытому каналу, предположил, это искусственный язык. Вероятно, созданный специально для внутреннего использования или как часть некой управляющей системы. И если это так, значит объект был рассчитан на контакт, на взаимодействие, а Крис стал первым, кто принял сообщение. Пока ученые искали объяснение изменению психики Тора, начались проблемы иного рода. Станция, расположенная в миле от раскопа, обслуживала резервуары с биологическими пробами. Бактерии, водоросли и другие организмы, замороженные для изучения. И вот, один из контейнеров показал утечку давления. Когда его вскрыли, оказалось, что часть бактерий мутировала. В пробирке вырос неизвестный штамм, отличающийся высокой скоростью деления и устойчивостью к холоду. Такой процесс невозможен без длительного воздействия радиации или изменения ДНК. Но анализ показал, изменения произошли за 48 часов. Пока Мария исследовала образцы, еще один контейнер показал рост новой биомассы, на этот раз с признаками фотосинтеза. При этом света в хранилище не было. Образец преобразовывал химические элементы, создавая кислород и тепло. Команда оцепила зону. Но было уже поздно. Флора вокруг лагеря начала меняться. Незаметно, но точно. Споры проникали в воздух, изменяли его состав. Один из исследователей отметил, запах воздуха другой. Он живой. Артефакт не просто передавал сигналы, он создавал условия. А может быть, восстанавливал среду, откуда пришел. И тогда Ривз произнес впервые то, о чем молчали. Это не антарктическое, это чуждое. И оно не просто ждало, оно адаптируется. Все изменилось, когда фрагмент видео с объектом оказался в открытом доступе. Ролик длиной в 7 секунд появился на одном из независимых серверов, и хотя его быстро удалили, он успел разойтись по заархивированным репозиториям. На кадрах был зафиксирован момент, когда артефакт испускает импульс в ответ на лазерное воздействие. Яркая вспышка, звук, схожий с гулом подводного давления, и голос за кадром, произносящий «это невозможно». Вскоре начались звонки. Первые от журналистов. Потом от неизвестных лиц, представляющихся сотрудниками Международного центра по контролю за аномалиями. Они требовали отключить все каналы связи, передать все записи и немедленно покинуть объект. Официальные лица, опрошенные позже, утверждали, что никогда не слышали о такой организации. И тем не менее на место отправился грузовой самолет под военной маркировкой без номера рейса. Доктор Ривз понял, их находка стала интересна не только ученым, и теперь от них пытаются избавиться. Но было уже поздно, да? Процесс активации объекта, кажется, шел по собственному сценарию. На рассвете на станцию пришло автоматическое сообщение от центрального командования. Эвакуировать персонал немедленно. Метеоусловия резко ухудшились, сигнал GPS нестабилен, прогнозирована магнитная буря. Официальная версия – погодная катастрофа, но опытные члены команды видели – это не буря. Все изменения синхронизированы с активностью артефакта. Когда он замолчал, ветер исчез. Когда вспыхнул вновь, техника зашкаливала, эвакуация началась в спешке, артефакт погрузили в герметичный контейнер. Его должны были доставить в исследовательский центр в США, но 3 членов команды, включая Марию, отказались покидать станцию. Они укрылись в старом геологическом ангаре, замаскированном под склад. В их распоряжении оставались копии записей, образцы тканей, расшифровки символов. Но главное, у них был второй артефакт, который не загрузили в вертолет. Они остались, чтобы закончить то, что начали, даже если это будет стоить им жизней. На старом терминале в заброшенной части станции Мария обнаружила архивный файл, защищенный паролем. Он датировался концом 50-х. И содержал координаты, совпадающие с текущим местоположением объекта. Судя по логам, эта информация загружалась с внешнего носителя и хранилась в зашифрованном виде почти 60 лет.
Внутри файла отчет о секретной экспедиции, инициированной в рамках проекта, позже свернутого по указанию правительства. Группа из 12 человек, среди которых геофизики, инженеры и один военный, прибыла в этот же район. Их целью было проверить сигналы неизвестного происхождения в районе льда Макмёрдо. Отчет обрывается внезапно. Последняя запись, там координаты, глубина и фраза. Объект не разрушить, только закрыть. Имя командира экспедиции Ричард Г. Ривз. Доктор Энтони Ривз долго смотрел на экран. Он не знал, что его дед был в Антарктиде. Или знал, но молчал всю жизнь. Теперь все стало ясно. Они были не первыми и, возможно, не последними. Доктор Ривз не спал всю ночь. Он перелистывал отчеты, извлеченные из архива, сопоставлял координаты, коды, сопроводительные заметки. Все указывало на одно. Его дед, Ричард Г. Ривз, был руководителем первой зафиксированной экспедиции к объекту подо льдом. И не просто был. Он исчез вместе с командой. Дальнейшие материалы, добытые из скрытых логов системы, указали. Та экспедиция имела статус экспериментального разведывательного подразделения, созданного в рамках совместного американо-британского проекта. В архиве значилось и название. Линия Плато. Проект закрыт в 61-м. Все упоминания удалены из официальных источников. На бумажной карте, вложенной в один из отчетов, рукой Ричарда была сделана надпись. Запечатано. Не трогать. Последствия необратимы. Именно эта точка, отмеченная крестом на юго-западном краю плато, совпадала с местом, где несколько дней назад проявилась вторая капсула. Мария настаивала, это не совпадение. Что бы ни было найдено в 50-х, теперь снова активировано, и, скорее всего, не случайно. Второй объект пробудился лишь тогда, когда сигнал был отправлен. А если сигналы уходили наружу, значит, был кто-то, кто мог их получить. Или кто должен был. Через 3 суток после почти полной радиотишины один из автономных приемников зафиксировал всплеск сигнала. Короткий, но мощный импульс, который совпал по спектру с уже известными образцами, испускаемыми артефактом. Он длился ровно 8 секунд. На фоне гулкого, почти низкочастотного шума, словно звук глубокого океана, слышен голос. Он повторяет 3 слова, неразборчиво, на неизвестном языке, но ритмично, как заклинание или команда. Мария первым делом отослала запись лингвистам, работавшим над предыдущими шифрами. Ответ пришел спустя несколько часов. Это не просто речь, это команда активации. И, возможно, она не предназначалась для человека, скорее для другого устройства или системы. Или кого-то, кто находится внизу. А через час после приема сигнала все приборы замерли. Камеры выключились. Станция погрузилась в абсолютную тишину. Сработал аварийный протокол, который не был активирован ни разу за всю историю комплекса. Автоматическая подпись в логах гласила: произведен сброс среды, контакт прекращен. Это значило только одно: система, которой не должно было существовать, сама решила, что эксперимент завершен. Через 2 суток на место прибыл грузовой самолет. Из него вышли люди в униформе без опознавательных знаков. Они молча собрали контейнеры, жесткие диски, оборудование. Всех выживших эвакуировали. Станцию демонтировали за 18 часов. Ни один из участников событий не получил права на публичные заявления. В официальных отчетах говорилось о технической ошибке в буровом оборудовании и природной аномалии, не представляющей опасности. Однако доктор Ривз сохранил копию всех данных. Он передал их зашифрованным каналам в независимый архив, доступ к которому откроется через 15 лет, если условия дезактивации не будут соблюдены. В приложении к сообщению он оставил короткую записку. Если вы это читаете, значит, мы не справились. Объект не уничтожен, он просто спит. На этом история заканчивается, но среди тех, кто знал, никто не сомневался, это был не конец, а может быть только начало. Так завершился один из самых засекреченных эпизодов современной археологии. За слоем льда, в самом холодном и безжизненном месте на планете, люди нашли то, чего не должны